В доме Калиматовых сегодня людно, собралась вся семья. Для них День Героев Отечества – родной праздник, ведь он связан с их сыном и братом, героем России, подполковником ФСБ Алиханом Калиматовым. Одно омрачает этот день – звание Алихану присвоено с приставкой «посмертно». Пожилые родители героя успокаивают себя, что на все воля Аллаха, и их сын продолжает жить в своих детях. У Алихана остались сын и дочь. Это судьба такой. Ну, да, дикие халки терсондеш, садош ненормальный. А нанок алишь аж дождь, аж десу хаганмат. Езанги влог. В семье Макшерипа и Амины Калиматовых Алихан был самый младший, и с ним связывались все надежды не только родителей, но и старших братьев и сестер, которые сегодня наперебой вспоминали истории, связанные с ним. Башир Калиматов рассказывает, что младший брат был особенным, и даже служба в армии у него проходила в Монголии, в отличие от 3 старших братьев, служивших в Германии. В случае школьной поры Алихана привела сноха Фатима, которая сегодня оказалась не только в роли невестки, но и представителя Сунжинской районной администрации. Старикам вручили конверты с деньгами, корзину с фруктами и сервиз. Преподаватель русского языка Хамчиев ему поставил 3. Когда он пришел домой и говорит, я поехал в районо, написал заявление, это ребенок в 7 классе, написал заявление, собрал комиссию и буду этот русский язык пересдавать. Он настолько проявил этот характер в 7 классе, но ребенку 14 лет. Меня он тогда поразил, я тогда была взрослым человеком. И действительно, он пересдал этот русский язык, поставила ему комиссия хорошую оценку, 4, и он удовлетворился этой оценкой. На стенах фотографии членов семьи. Снимок Алихана с матерью на самом видном месте. На столе журнал, посвященный Герою России, а для семьи Калиматовых же просто их Алихану. Слезы сменяются смехом, беседа дается старикам нелегко, хоть и прошло со дня гибели сына более 4 лет. На вопрос, как воспитать сына героя, Макшериф Калиматов говорит, что никакого рецепта нет. Но своим детям всегда говорил быть честными с людьми и, главное, быть честными с самими собой. Сыну я говорил, дочери я говорю, делайте, чтобы народ был доволен на вас. Довольно. Служите народу, я готов. Служите народу. Да, ради народа. Народ, если будут довольны, я говорю, у вас будут мусульманские веры, в этом отношении вы находитесь, несмотря, что русский там, что чечен там, что ингуш там, что если вы находитесь в этом месте, на руководящем месте, у вас должна быть самая чистая справедливость. Говорят, человек жив, пока живет о нем память. Об Алихане помнят и в республике, и в Самаре, где он учился и работал. Не забывают о нем коллеги в Москве. Чтят и помнят подполковника Калиматова в родной 4-й Орджоникидзевской школе. Здесь же разместилась мемориальная доска в честь славного выпускника их школы. Он мне запомнился как очень шустрый, подвижный мальчик. Он был очень настырный, хорошо учился в школе. А вы что у него вели? Я вела у него химию и биологию. А у вас споры возникали по предмету? Споры по предмету не возникали. Он всегда учил мой предмет. Он любил этот предмет и всегда дополнительные вопросы задавал. Был очень любознательный. Уже у него проявлялся в школе характер. Если он что-то обещал, он всегда выполнял свое обещание. Алихан Калиматов – еще один славный сын народа, жизнь которого может служить примером как для подрастающего поколения, так и для любого человека. Руслан Боков, Ахмед Исмурзиев, Ибрагим Асканов, Вести Ингушетия.